говорят, что будет в эту субботу? Да, конечно, знаю. У Маринки день рождения. Счастье-то какое! Опять вы со своими вопросами. Да весь Киев уже сплетничает о дне рождения Марины Григорьевны в эту субботу. Что? Куда? На улицу Батейну номер 2. Возьмешь меня, не? Что там забыл? Лучше в субботу поесть к Маринке на день рождения. Здорово и замечательно, что я могу сейчас отправить это поздравление тебе на твой праздник. Приятно, что ты была на моем концерте, Марина. Я так старалась, чтобы он прошел великолепно. Он прошел блестяще. И самое главное, ближе к твоему дню рождения. Надеюсь, тебе понравилось. С замечательным праздником тебя поздравляю и желаю тебе всего наилучшего. Я такая звезда, а мой график построен так бестолково. С каким бы удовольствием я прилетел бы в Киев, выпил бы и потанцевал на твоем дне рождения, Марина. Вообще-то, я плохо танцую, и поэтому потом прошу всегда уничтожать видеозаписи с моими танцами. Может, поэтому меня и не приглашают? Ну ладно, не буду болтать, о чем попало. Марина, с праздником тебя! Хорошего вечера с друзьями и близкими. Каждый человек должен верить в то, что в его жизни будет все замечательно, и ему достанется то, о чем он мечтает. Каждый день нужно делать шаг по направлению к своей цели. И поверьте, никуда она не денется, эта цель. Однозначно она будет скоро достигнута. Я так поступала всю жизнь, старалась и всегда добивалась желаемого. Поверьте, это очень здорово. С днем рождения, Марина! Чао, Белла Марина. Не могу представить себе, как можно жить без эспрессо, приготовленного для гостей самим Сильвио. Я поздравляю тебя с днем рождения и приглашаю тебя на нашу тусовку веселых мальчишек, куда я обязательно приглашу и Челентано, и Кутуньо. Я очень люблю читать и обожаю бег. Конечно, мне еще приходится иногда ходить на работу, но это не так важно. Важно, что есть люди, которые тоже любят читать и занимаются спортом. Когда мои заместители принесли мне новость о твоем дне рождения, я сначала решил сделать национальный праздник в Америке с парадами и бесплатным попкорном, а потом понял, что могу получить по башке. Просто поздравляю тебя и приглашаю в свое большое веселое село. I'm sexy, and I know it. I'm sexy, and I know it. Что я жду от этого дня? Я жду много-много света. Потому что Марина очень светлая, добрая, теплая. И я уверена, что в этот день будет много света. Будет тепло, будет много улыбок, будет очень много хороших слов. А еще я жду танцев. Что я жду от этого дня? Что мы ждем от этого дня? Во-первых, я хочу, чтобы этот человек, у него глаза светились, у него искры были из глаз, как брызги шампанского, как фейерверки, как салюты, как бенгальские огоньки. Я желаю тебе, Марина, счастья, любви, чтобы ты была всегда хорошая. Я жду от этого дня веселья, танцев до упаду. Фейерверков, радости на лицах, улыбок, большой-большой вечеринки. Марина, всегда, когда ты появляешься в компании, ты приносишь улыбку и радость людям. Мы тебя любим. Какие вопросы могут быть в этот день? Я хочу, чтобы этот самый родной мне человек получил все то тепло и всю ту любовь, которая есть в моем сердце. От этого дня я жду много радости, улыбки, веселья. Я счастлива, что есть у меня такая крестная мама. Я ее безумно люблю.
ценю и уважаю. Я вас люблю. Я хочу, чтобы цей день світило яскраве сонце, тому що Мариночка дарує нам всім тепло, любов і ласку. Виповнилось у нас сколько? 5? Баба Яновська, 5. Да? Ну, желаем ей здоровья, счастья, любви, принца на белом коне. И всего самого лучшего. Что мы ждем от этого дня? Что мы ждем от этого дня? Что мы ждем от этого дня? Все с ума сошли. Мы ждем праздник, мы ждем радости, мы ждем кучу улыбок, радостные глаза нашей любимой Мариночки, радостные глаза нашей любимой семьи, наши радостные улыбки и теплоту. Большой стол, головную боль на утро, полный объедос, будет болеть живот. Но у нас есть на это всегда решение. Марина с собой захватила что? Мизим. Привет тебе и поздравляю. У нее будут скрыться глаза от счастья, от радости, море цветов, море улыбок, море красивых платьев. Я думаю, что это будет самый фееричный в жизни. Я уверена в этом, потому что мы все праздник, а мы уже все нервничаем. Уже просто... Все сошли с ума. Я тебя люблю. С днем рождения! С днем рождения!